миллионов за должность Можно было бы с этим мириться, если бы это не вело к вымиранию народа. Сегодня за 20 лет правления Украина потеряла 6,6 миллиона населения. Сегодня за границей работает 8 миллионов украинцев, вместо того, чтобы работать здесь, вместо того, чтобы приносить доход в бюджет города. Городов. Это государство утратило гарантированную систему выплаты заработной платы. Помните, как было при советской власти. Ни одного дня задержки, ни одного дня, не дай бог, если в партийном комитете узнавали о том, что нет на счету денег у этого предприятия для того, чтобы выплатить заработной платы. Директор э, садился в тюрьму. Сегодня никого не интересует, за что человек живет. Сегодня создана такая система, что человек, семья, может или жить или воровать. в квартире, или умереть, или лечиться, или умереть сытым. Или жить без квартиры, бомжом быть, кушать, лечиться, но квартиру тогда она иметь не будет. Или, правильно здесь подсказывали, или должен идти воровать. Это не система выживания человека. Это не система развития человека. Это система уничтожения человека. Поэтому мы сегодня собрались здесь. Это такая ситуация не только на заводе 61 коммунара. И лучшая ситуация на тех предприятиях, которые были приватизированы в свое время. А для того, чтобы вы поняли, как вас хотят, или как рабочих завода хотят развести на мелкие шалости, будем так говорить, цифры выглядят следующим образом пытается продать территорию завода на правом берегу с печальной набережной, с достроечной набережной, с кранами, недостроенным восьмым корпусом, знаете, трехпролетным, с бутовками, которые там есть, с теми сооружениями, которые там есть, со стапельной плитой, которая практически готова, и продать их за эквивалент 5 миллионов долларов запомните эту цифру, 5 миллионов долларов продается территория в три раза больше, чем в 2003 году была продана достроечная набережная на Черноморском судостроительном заводе, где была только достроечная набережная, где уже не было кранов, где, правда, остались подкрановые пути, где больше не было никаких инфраструктур, но продали ту территорию за эквивалент 14,5 миллионов долларов. То есть три раза дороже, три раза меньше площадь, площадь и, ну, будем так говорить, несоизмеримо по оборудованию и по тому, что там было сделано. Это задолженность перед людьми, которые на этом заводе работали или работают. Поэтому такое отношение мы категорически против таких подсоединив. Значит, если уж действительно решать вопрос, то продавать завод или территорию завода, часть территории завода за ту стоимость, которая она на самом деле есть, и никак не меньше, не грабить завод остальными э, от того, что у него осталось, это с одной стороны и с другой стороны должна быть подглашена за должность перед пенсионным должна быть погашена задолженность по заработной плате, потому что пенсионный фонд – это задолженность тех, вот, которые перед теми, которые здесь уже вот сегодня стоят. Вы собираете подписи, да, здесь? Да. а, а против чего подписи? Против переноса памятника и повышения угу. И, про, и за памятник, да, получается? Да, за, да, за, да. А вот, да. Да. Много людей уже подписалось? Уже 24 списка я отложил. И, это. и друзья, на этот митинг приглашены представители Черноморского завода, завода «Океан». И главное, конечно, и действующие, и бывшие работники 61-го коммунала. Приглашается для выступления Головченко Николай Яковлевич, председатель Травкова завода. Тех, тех, кто да, здесь, и да, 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 я бы хотел вкратце остановиться на проблеме завода, а проблема в основном заключается в том, что работники завода не получают заработную плату с мая месяца 2009 года. Будет дают до отчаяния, естественно, нечем чем платить коммунальные услуги и не за что практически жить. очень много лет, и власть меняется, президенты меняются, премьер-министры меняются, а проблемы остаются на месте. И проблема это не области, а проблема это ну, выходит за рамки области, за рамки даже нашего государства. Потому что на нашем заводе находится транспортный ретрозератор, который уже стоит больше 10 лет и который заказал его заказчик. И только через государство и государственных руководителей мы можем решить эту проблему. Мы же также здесь упоминался уже крейсер Украины, который практически без вооружения готов. И на сегодняшний день я вижу проблем, решения проблемы расчета по заработной плате нашего правительства, президента. Вот эти два объекта выделить средства и рассчитаться по всего, за должностью по заработной плате с работниками завода. У нас вообще-то интересная ситуация получается. Правительство получает все зарплаты, депутаты получают все зарплаты, а работники завода, которые для собственника сохранили и сохраняют этот завод и те объекты, которые я назвал, зарплату не получают. этот развал завода происходил при молчаливом согласии нашего заводского комитета профсоюза. В свое время его предшественник нашего Отойдите Никола... ближе, пожалуйста. Нашего Николая Яковлевича. Как-то еще боролся за то, чтобы своевременно выплачивалась заработная плата. Это были тяжелейшие 93, 4, 5, 6 год. Но когда он понял, что нельзя изменить при нынешней политике государства относительно судостроения, он решил от греха подальше сдать вот эти должности и уйти. Николай Яковлевич принял от него портфель руководителя Россуюдной организации, но ни шага не сделал, хотя на его глазах завод режется, оборудование вывозится. Губится умешленное целенаправленное судостроение и недолго не то время, когда будет поставлен крест на нашем судостроении. Наверное, наш э, Потемкин, наш основатель нашего города, не думал, что через 2-230 лет придет такое время, что мы выйдем сюда на площадь для того, чтобы спасать наш город, наш завод. Почему мы не строим ничего? Понимаете, почему стоит на стапеле тот самый рефрижератор? Почему ржавеет и скоро затонет у пирса ракетный крейсер Украина? Почему мы ничего вообще не строим? А? Почему все стало убыточным для нас? Вы знаете, недавно я имел разговор сами известным вам Волгиенко, бывшим директором. Я его спрашиваю, Игорь Николаевич, вы да скажите, потребность продукции судостроения на мировом рынке есть? Он мне ответил, огромная. Вы посмотрите, на чем сейчас наши моряки ходят. На судах крайне изношенных таких, которые разваливаются на небольшой волне. Это гроба. Понимаете? Но они вынуждены, потому что них больше не на чем это самое. и мы ничего не строим. Сейчас надо спасать завод. Завод это наша, это наш кормилец. Он поручить компартию относительно будировки вопроса о том, о замене нашего главы госадминистрации, который за два года палец не его палец не ударил, чтобы спасти судостроение, чтобы наладить производство судов в нашем городе. Спасибо. Только что вы вот договорили насчет Круглова, что он ничего не сделал. Вы знаете, что Дорогие он получается друзья, начал э, сказал, что Авдиенко виновен в развале забрали. завода. В свое время, что он заключил договора и что он из-за этого поэтому... завод в таком плачевном состоянии. Что вы думаете об этом? Я считаю, что это ложь. Это, это, понимаете, да. это, это явная ложь. Потому что пока был Геенку директором завода заводы еще работают угу. Понимаете? Угу. сейчас все вот эти варяги которые приходят они сидят с единственной целью разграбить и сбежать с завода правда был 1937 год нет, говорит дедушка, но будет, обязательно будет, потому что нынешние руководители доведут до того, что с них спросят по всей строгости закона, где они были, где была их деятельность, когда абсолютная бездеятельность сегодня выполнения основных социальных требований и нужд трудящихся. Товарищи, я э, застал в советское время работал на 61-м заводе, в 15-м цехе строительства. Мы видим Вот смотрите, даже нынешняя власть, что делает? По, по предложению Чайки, значит, были запущены два маршрута, 83 и 89. Люди за копейки забирались, смотрелки и с э, мы скажем, на завод океан или там на, этот, на железнодорожный вокзал. Это правит бал, капитал. Выступили маршрутчики, которые потеряли зарплату на том, что пошли большой, большой вместимости автобусы и заставили руководство снять эти автобусы с маршрута.